Я ступичный подшипник, я держу все колесо в движении, игнорирую жгул и перегрев. Я заклиню колесо прямо на ходу. Я тормозной суппорт. Я сжимаю диск под давлением, заклиню, колесо перестанет крутиться. Я ступица, я держу твое колесо, игнорируешь вибрацию, потеряешь контроль. Я тормозной диск, я останавливаю тебя с высокой скорости, перегреюсь, тормоза подведу. Я шаровая, я держу подвеску и поворот, порвусь, колесо уйдет в сторону 100.